А чем вы привыкли заниматься в дождливый вечер? Мы кормим Бимку сухим кормом. Давай насыпем ее здесь. Ну-ка, будет ли кушать? Ну, конечно, будет. Это же вкуснятина. Хотя у нее миска вон там стоит. Насыпали сюда. Здесь по суше. Надеюсь, съест быстрее муравьев. Обычно муравьи у него отбирают. Все, идем дальше.